Что-то я ничего не сказал, вообще не поприветствовал никого. Ваш П охуел. Тоже надо будет маленечко подзамыть. С полосочкой. Там с той стороны шумка, вот эта немецкая, приклеена. Через нее тоже только на горячую делать. Короче, забыл я включить запись какого-то хрена. Не записал, как раскрывал эту полосу. К сожалению. Глянул на телефон. Блин, а он не снимает. В принципе, под феном она достаточно просто скрылась. Чуть не забыл дверку готовую отснять. Поставили уже. Так часто бывает. Работу снимаешь, фотографируешь, и потом отдал, она уехала, и все, до свидания. Все красиво. Как новая.
Всем спасибо. Всем пока.